Ребятушки, всем привет! Хочу быстренько показать вам вот такой вот домик-дача. Значит, у него в цоколе гараж. Не знаю, сейчас попадем, не попадем, посмотрим, может и попадем. Значит, вот дача находится рядышком, вот где моя машина стоит. Вот там уже, собственно говоря, лес начинается. Выезжать можно, собственно говоря, тоже оттуда, через ресторан «Привал». Место, где, в принципе, уже даже вот новые люди строятся у нас в Мраморном. Кадастровый номер участка, друзья, в личку +7 978 207 07 08. Домик построен в 90-х годах из ракушки, частично утеплен. Частично, вот видите, утепляли, вот эта тут фасадная штукатурочка отпала. Здесь, соответственно, гараж. Сейчас мы с вами быстренько посмотрим. Собственники переехали на материковую часть России, поэтому уже тут больше года не живут. Участок отапливается печкой. Сейчас мы с вами быстренько пробежимся. Видите, тут все немножечко так подзаросло. Вот лес фактически тут, блин, очень близко лес. В этом плане очень классное место. Но здесь нужно все хозяйство приводить в порядок. Здесь, собственно говоря, кстати, давайте посмотрим. Какие-то сараюшки, да? Ну, для хранения. Ага. Хозяйственного инвентаря. Здесь, я так понимаю, тоже какое-то помещенница такое для... Ага, здесь получается у нас... Что это у нас здесь? Твердотопливный камин. Угу. Это, собственно говоря, канализация. Собственно говоря, здесь наверняка выгребная яма. Цоколь бетонный. Давайте здесь немножечко пройдемся, посмотрим. Черешенка. Вот так вот домик выглядит со стороны. Крыша, конечно, старенькая, железная. Ну, домик старенький. Тут, конечно, нужен ремонт. Ну и цена, друзья, вполне себе адекватная для текущих вообще сумасшедших цен в Добровской долине. Да и вообще не только в Добровской долине. Так, здесь тоже дворик такой у нас. Вот она, черешня. Так вот домик выглядит с верхней части. Здесь, собственно говоря, колодец. Но здесь я бы бурил скважину. На колодце в наше время надежды нет. Воды становится все меньше и меньше. Бурите скважину 40-50 метров, и с водой у вас когда не будет никаких проблем. Общая площадь дачи около 100 квадратных метров. У нее тут небольшая пристройка. Здесь, собственно говоря, плиты перекрытия ФСки. Хоть и не самого, не знаю, лучшего качества, но тем не менее стоят европакеты. Тут туалет. Проводку всю надо менять. Проводка старая. О, даже заработал холодильник. О, в холодильнике даже продукты есть. В холодильнике даже есть продукты. Это интересно. Так, что у нас здесь? Стиральная машиночка. В таком вот цвета обветшалом состоянии. Так вот, лестница ведет на 3-й мансардный этаж. Здесь у нас кухонька, комойник, печка. Здесь тоже плиты перекрытия, шкафчик. Здесь тоже окна. Так, давайте я сразу вам покажу, что тут наверху. Наверху нужен полностью ремонт. Вот так вот. Ну, тоже, кстати, здесь окна стоят. Сюда, в принципе, лес тоже будет видно хорошо. Тут, в принципе, тоже полный ремонт нужен. Ну, вот здесь чуть получше старая вагоночка. Потолки тоже надо менять. Вот такой вот вид у нас открывается на соседей, на лес.
Вот она, ракушечка, из которой построен дом. Как я сказал, немного утеплен. Старые советские шкафы, кровати, диваны, мебель. Все это, мне кажется, надо убирать. Здесь пристройка, соответственно, это у нас уже кирпич. Ну и вот на эту сторону открывается вид туда со стороны Краснолесья. Ну, тоже очень неплохо. Вот так вот, друзья. Там соседи на ту сторону. Вот отсюда видно лес очень хорошо. Вот это, собственно говоря, как я понял, радиатор. Отопление, собственно говоря, с того котла идет. Двери все тоже, соответственно, это надо менять. Так, спускаемся опять на первый этаж. Линолеум, линолеум, линолеум. Здесь такая основная комнатка. Зал. Обои. Еще более-менее. Ну, здесь, собственно говоря, еще... Я так понимаю, что здесь... Угу. Ну, это камин. Печь-камин. Угу. Ну, еще в таком более-менее нормальном состоянии. Такой потолок. Потолок тоже еще более-менее. Ну, тоже все старенькое. Здесь маленькая такая комнатушечка. То ли гардеробная, то ли маленькую спаленку здесь можно делать. Окон тут нет. Это выход. Выход, в смысле, окно на ту сторону, на фасад. Проверим, открывается, не открывается. Вот, открывается. Такие тут красивые розы, голубая ель. Старая штора. Ну, вот как-то так, друзья. Ну и здесь тоже такая микроспаленка с одной кроватью. Там нагреватель, тут, в принципе, тоже пауки живут. Тоже линолеум. Ну, вот как-то так. Друзья, если у вас будут вопросы по этому объекту, пожалуйста, +7 978 207 0708. Телеграм, WhatsApp, Viber есть. Ну, здесь вот, кстати, тоже это, кажется, я не сразу понял, это батарея. Вот. Ну, так что прям каких-то огромных трещин нигде я не заметил. То есть, да, требуется серьезный ремонт, уход, реконструкция, может быть, но тем не менее. Такой вот домик. Такой вот домик. Участок оформлен. Дом, соответственно, можно оформить тоже как жилой. Собственно, его не оформляли. Всем доброго здравия и ждем вас в Крыму. Всем пока.